Всем здравствуйте! Сегодня с вами Рина Преображенская и мой очередной разговор от всей души, который получается экспромтом, абсолютно спонтанный, и мне очень важно его выгрузить из себя, потому что это нужно сделать, как я чувствую. Сейчас время 4:30 утра. Накануне у меня была группа, и мне очень хочется оставить эту запись, потому что это, как мне кажется, очень важно донести, передать другим людям. Сейчас было 2 процесса. Об одном я точно сейчас хочу сказать, а второй я еще не знаю, почувствую попозже. Если пойдет информация, то поделюсь. Если нет, значит нет. Молодая женщина пришла с запросом «Я не слышу себя». До этого у нее было много разных абсолютно вопросов, запросов. И я вот вижу прямо каша, такая каша в голове вообще. Потерянная, растерянная — это ничего не сказать. Она у меня до этого была на консультации, и я увидела, что там такое прям большое состояние, где не один вопрос, а какая-то своя куча наваленная. И это называется, не знаешь, с какого края ухватиться вообще, за что хвататься. Я считала в ее состоянии панику, истерику, страхи, вопросы, сомнения, вот что-то такое вот метующееся, мчащиеся, никак не останавливающиеся. Я даже не знаю, как это все описывать, потому что это вот что-то такое, как снежный ком, вот сгромоздилось все в кучу, смешалось все. И вот на эту кучу смотришь, я еще раз говорю, не знаешь, с какой стороны подойти. И вот поэтому я ей предложила сначала консультацию. Она вообще сразу сказала: я хочу расстановку. Человек никогда не был на расстановках и не может описать точно запрос. Я же это чувствую. И мне нужно было ее прямо вживую почувствовать, чтобы увидеть первый шаг, который необходимо сделать. И когда она пришла, я увидела это все. И поняла, что здесь нужно прямо работать с состоянием. Да, мы, конечно, какие-то вопросы она задавала, я делилась информацией, то есть вот все, что нужно было. Но мне очень важна экология работы, чтобы не лишь бы сделать, лишь бы сбегать, лишь бы что-то. Мне очень важно прямо филигранно идти за человеком и чтобы это было действительно благом, наилучшим в данный момент. И как я почувствовала, это важно первое дело. Во-первых, вот остановиться, что она и сделала, придя на первую консультацию, просто вот притормозить в этой гонке, бешеной гонке куда-то. Прийти,
чтобы я ее почувствовала, свериться вообще, как, что, куда, зачем. И вот следующий шаг, чтобы был вот более спокойный, чем до этого, вся эта возня и беготня. И вот там подтвердилось, что да, нужна расстановка, и я рада, что она себя все-таки почувствовала. И мои ощущения, что там надо работать с состоянием. Потом началось анкетирование, она, так скажем, тоже долго металась одно, другое. Она прям так и сказала, у меня ощущение, что вот это надо, и вот это важно, и вот это важно. Я всегда говорю, на энергиях сердца самая правильная расстановка, самая боляка. И человек не может достать эти боляки. Все болит, все взрывается. В общем, ощущение какой-то петарды, взрывающейся в руках постоянно. И поэтому мы с ней потом еще созвонились, еще сверились, достали. И она мне 3 накидала свои состояния, 3 варианта. Все бесит, не слышу себя и еще какое-то. Я сейчас не буду записи открывать, вот говорю, что есть, что пришло. И когда она пришла на группу вчера, она подтвердила, определила в качестве запроса «я себя не слышу». Мы начали работать с этим состоянием. Работа шла 2,5 часа. В итоге изначально были поставлены она и ее состояние. Вот я себя не слышу. И выяснилось, что душа вообще отвернулась, когда заказчик ставит в расстановку своего заместителя за себя фигуру, то в этот момент в расстановке стоит его душа. А заказчик фактически уже становится, образно говоря, умом, в моих расстановках еще и телом сейчас. То есть это вот я отслеживаю вот непосредственно на заказчике, что происходит на уровне ума, в зависимости от ситуации, или тела. По-разному всегда происходит. Вот. И увидели, что душа вообще отвернулась. А в центре жизни стоит вот это состояние, оно прям в центре стояло. А душа отвернулась, и как потом я уже увидела всю картину, получается, что вот это... и состояние, вот эта фигура, она начала замерзать сразу. Она говорит, я вот прям замерзаю. То есть вот то состояние снежного кома, которое я изначально увидела в ней, какой-то вечной мерзлоты, оно подтвердилось. И вот стоит эта фигура, она говорит, я замерзаю, ничего не чувствую и ничего не хочу. А сил нету, вот вросла, вот вообще вот вросла. Это называется, как вот поставили, так и стою, уже все атрофировалось, уже ничего не чувствую, уже ничего не надо, уже вот вообще ничего. Все вот глыба. Она говорит, я глыба, я айсберг, я лед, я вот, как я обычно говорю в таких вот моментах, а сейчас это повсеместно я вижу в людях, вечная мерзлота. Я очень много об этом писала, насколько я чувствовала необходимость об этом говорить. Вечная мерзлота в людях, вокруг. Все замерзло. Чувства, все живое. А душа, сказала она вообще,
Отвернулась, и она говорит, я замерзаю с ног. Вот уже, говорит, только голова, вот, наверное, глаза только еще что-то там живые. Все остальное замерзает потихоньку. И получилось, что состояние в центре стоит, и оно уже такое огромное, оно вот разрослось вот во все тело, во всю жизнь человека, что душа уже просто отодвинута по периметру, отвернулась, и ее просто выдавил этот лед на периметр жизни. И все уже отвернулась она, ее просто вот туда отвернули, прям такое ощущение было. И в какой-то момент, заказчица в это время постоянно сидит, что-то вот вмешивается, постоянно что-то говорит, постоянно комментирует. Дело в том, что это очень моменты такие очень важные. И здесь очень важно соблюдать границы, очень важно соблюдать приоритеты. И всегда я пространство держу именно таким, чтобы здесь все наконец-то вставало на свои места. Люди приходят в разном состоянии, они приносят, сами понимаете, каждый свою историю. Каждый кто во что гораст. Кто кучи, кто ком, кто Авгиевы конюшни, кто по-разному. Всякое бывает. Но в последнее время, в силу всех ситуаций, последствий вот этих вот ситуаций, картины очень, очень, очень грустные, очень печальные, очень запечатанные, замерзшие, засохшие, застывшие, не двигающиеся, неживые. В общем, все, что прям грустно. И ладно бы еще только просто грустно, а дело-то в том, что ситуация очень серьезная. В таком состоянии люди не просто не живут, они фактически уже реально не живут на Земле. Вот в чем дело. И эта расстановка показала то же самое. Душа уже фактически покинула тело, по крайней мере, большая ее часть покинула без уже всяких надежд изменить ситуацию. Она долгое время стучалась, она долгое время каким-то образом скреблась, но заказчица ее так запечатала, так задвинула, так вот просто вот наотмашь куда-то. Вот я даже в расстановке это было очень жестко показано. Было такое ощущение, как будто вот представляете, вот как будто стоит перед тобой кто-то, что-то, я не знаю, кто-то. Вот два человека стоят, представьте. Один пытается что-то сказать, а второй молча, с ледяным отношением, взором, молча наотмашь со всей силы бьет, вот как только может, вот просто вот шарахнула. И вот тот, кто пытался что-то сказать, просто улетел вот куда смог вообще. Сила неимоверная так шарахнула эту душу, что она просто вот размазалась вот вообще где-то там. И это было не один раз. Вот так заказчица свою душу в себе же и просто размазала. Я не знаю, как сказать, я не знаю, как подобрать эти слова, я не знаю, как обыкновенными словами передать все то, что произошло в жизни этой женщины, как она сама с собой поступала всю жизнь. Послушаешь
несчастная женщина. Все вот так, вот все на ней, все на ней, все на ней. Она устала, она задолбалась, она там. Когда начинаешь видеть уже другую историю подноготную, там, там, там страшно. Что люди с собой творят сами. И она даже не замечала, как она сама поступает так со своей душой и с людьми, которые рядом с ней. Она в какой-то момент такое ощущение было, как будто вот она не понимает, что происходит. Но это объяснимо, это действительно так. Многие люди действительно не понимают. Тут действительно нужна очень скрупулезная такая работа, когда вот как шелуха вот счищается. У нас мозг до того прокачан, забит, он тяжелый, чтобы сдвинуть вот эти пласты на глубину сердца, тела, чувств. Это очень тяжелая работа. Особенно, когда человек вообще приходит впервые. И прозвучала такая фраза: «Мне никто не может помочь, мне никто не мог помочь». И единственное, вот и все застыли. Заказчица сидит застывшая, душа стоит застывшая, ее состояние стоит застывшее, а я начала задыхаться. Я начала там задыхаться. Я сижу, мне плохо. Я вот сижу, вот я, Рина Преображенская, мне плохо там. Я сначала, я ничего не поняла. Я работаю уже очень много лет. Я понимаю, что просто так ничего не происходит. Я иду за своим телом, я иду за своими чувствами. Я-то знаю, что я живая. Я начала двигаться. Я пошла пить, я взяла пульвер, мне нужна вода, я что-то делаю, я давай опрыскивать цветы. Я говорю, я не понимаю, что происходит, но мне здесь очень плохо, мне очень плохо вот здесь с вами сейчас находиться. А все стоят, и вот такое ощущение, как будто, да, вот. Я говорю, что-то вот вас беспокоит. Никого ничего не беспокоит. Все сидят на меня, смотрят, стоят, сидят, никто ничего не чувствует. Я уже к душе подхожу, она вот так только глазами на меня посмотрела, и она говорит, я слышу только тебя. Я говорю, в смысле, как только меня? Она говорит, я до этого не слышала никого вообще. И что происходило, я тоже никого не слышала, не видела. Вот ты, говорит, сейчас ко мне подошла, мне стало тепло. Поговори со мной. Как я вот чувствую, вот вспоминаю, то есть. И я стояла около нее. Я говорю, подожди, а ты вот эти фигуры чувствуешь, которые? Она говорит, вообще нет. Я не вижу, нет. Она говорит, а мне и не надо. Связи ни с кем нет вообще, ни с заказчицей, ни с состоянием, ни с кем. Она говорит, у меня связь только с тобой, только ты здесь живая. И вот она на меня стоит, смотрит, как будто вот живой воды пьет прямо сейчас. Я к заказчице поворачиваюсь, я говорю, вы понимаете, что происходит? Она нет. Я говорю, вы понимаете, что ваша душа вот здесь вот, в этом пространстве, чувствует только меня, только меня. Связи с вами нет вообще. Поэтому вы не слышите ее, потому что вы ее не слушаете и не пытаетесь. И душа говорит, да, она меня вообще не слышит. Я говорю, ты можешь на заказчицу посмотреть? И она мне сказала, и она не мне, в смысле в пространстве сказала, я боюсь ее. И вот тогда поднялась вот эта информация, когда она ее запечатала, ударила, я имею в виду, как она ее ударяла, своим пренебрежением, своим внутренним взглядом, кто здесь вообще тут вякает. Это мягко говоря, это мягко. То, что я там увидела, там
все просто ужаснулись, как она обращалась на самом деле со своей душой. Дорога у нее к душе была непростая. Душа ее очень сильно боялась после всего произошедшего. По шагам. Все дошло до того, что она сначала вообще к ней просто ломанулась, заказчица. Я говорю, вы что делаете? Я говорю, не-не-не-не-не-не-не, с уважением. А она не понимает, что это такое. Она говорит, а как это? Я говорю, а по шагам. Спрашивайте у души. Во-первых, чтобы она вообще с вами захотела говорить. И вот мы увидели, что человек и не знает, как это вообще. И начиналась новая история. Душа, пожалуйста. И вообще вот фраза «моя душа». Вот что-то тут уже, хоть что-то начало происходить, моя душа, когда хотя бы эти слова внутрь начинают укладываться. Она моя душа, я говорю. А я вижу, вот рот говорит, вот и все. Просто рот вот. А не чувствует человек, ничего не чувствует. Я говорю, закрываем глаза, закрываем рот, который бесконечно до этого говорил, я ее сколько раз останавливала. Энергия вот плещется, суета, вот суета, бестолку, пустота, болтовня какая-то. Я говорю, рот закрываем при всем уважении. Глаза закрываем, и вот эти все слова внутрь себя, моя душа. И говорим их сердцем, животом. И вот потом только вот все какие фразы приходили в потоке, обращаясь вот к душе, ко всему вот происходящему, уже начинала другая история происходить. В конце концов, она не выдержала, она говорит, я хочу сесть. Я говорю, садитесь. И мне даже не дали к ней подойти. Я хотела подойти, плед постелить там, а мне не дали. Я вот с этим пледом, я по инерции, как специалист, как терапевт, пошла, плед принесла, подушки принесла, чтобы под ноги человеку постелить. А мне не дали, я их так положила, а мне нет. Вот как есть. Потому что у меня было ощущение, как только я вот сейчас вот подложу что-то, это как опять очередная солома, и она не прочувствует ту жесткость, в которой она живет, которую она сама себе и создала. Да, в силу обстоятельств, да, так получилось, но она должна увидеть эту жесткость в своей жизни. И она опустилась прямо на пол. Мне не дали подстелить ей что-то помягче. И в конце концов получилось так, что она вот опустилась на колени, и она начала прям закрываться, вот так вот падать. И потом мы увидели, и вот тут только, когда она на колени опустилась, вот как бы села она, получается, она ослабла. Душа стала поворачиваться. Только потом. Когда вот эта вот вся корона, эго стали уменьшаться хоть как-то, потому что там просто все бомбило. Мозг, вот эта вот вся вот эта накачанная история, раздутая. И потом
Начались, конечно, рыдания просто. Там еще было много таких пластов в этой расстановке. Но суть, ради которой я вообще начала эту запись, в принципе, я уже озвучила. Я главное хотела донести. Вот эту вечную мерзлоту в людях я вижу постоянно. Я бы очень хотела ошибиться каждый раз, но каждый раз я нахожу этому подтверждение. Я об этом говорю уже несколько лет. Я говорю об этом постоянно. Остановитесь. Остановитесь. Вы не ведаете, что творите. Ваши тела кричат просто СОС. И в моем пространстве я это вижу постоянно. Вчерашняя группа для меня стала подтверждением, и я увидела, как усугубляется эта динамика. Люди до того заблудились, что уже не просто грустно, а я уже еще раз говорю, ребята, уже прямо СОС. Год назад, насколько я помню, я была в Сочи, у меня пришла информация, что начался всеобщий стоп. Кто не остановится, смотрите, что будет. Нет, это была информация перед Сочи. В Сочи я была в октябре, а это, по-моему, информация, насколько я помню, была то ли в августе, то ли в сентябре 2021 года. Я сказала, начался всеобщий стоп. Вообще всеобщий стоп начался с начала 2020 года, с этой изоляции. Вот тогда надо было останавливаться. А вот с лета 21 это вот вообще прямо тотально надо было всем людям на планете Земля остановиться. Нужно было разобраться с собой, навести внутри порядок. Что такое навести порядок? Посмотреть, что тебе на сегодняшний день мешает быть здоровым, спокойным, счастливым, успешным. Там, я не знаю, у каждого свои приоритеты, но самое главное — здоровье и спокойствие. Что мешает? Убрать это. И не только на уровне ума разобраться там, с психологами каким-то образом, а еще обязательно энергетически почистить свои тела от этой грязи, которая накоплена за годы жизни. Услышите, за годы. Это не просто там где-то что-то. В телах накоплена огромная токсичная масса шлаков, балластов вот этих энергетических, которые поднялись из родовых систем, которые поднялись уже из личной истории человека. Тела переполнены вот этими токсинами от эмоций, от негатива, от стресса, от всего вот этого. Телу нужна помощь. СОС, тела кричат. И все люди по-хорошему, по-доброму бы остановиться, сделать эту, вот как проводят эту всеобщую диспансеризацию. Вот один в один надо было провести всеобщую физическую и энергетическую, там, не знаю, психическую диспансеризацию. Я это называю внутренней гигиеной. Каждому. И дальше уже в соответствии
с новым состоянием энергетическим уже идти дальше, умея подстраиваться под эти обстоятельства, лавируя в них. Вот вам и новые возможности, вот вам и новые шаги. А что происходит на самом деле? Это, конечно, я описываю идеальный вариант. Что приходило, я людей призывала к этому. И я сама всегда и шла, и иду эту дорогу. И что сегодня мы имеем? Вот пришли люди. Я рассказала одну из расстановок. И в этой расстановке самое живое, даже не душа, которая обычно всегда была живая раньше в расстановках, а я, Рина Преображенская, единственная. И я была проводником между душой и заказчицей. Душа только через меня могла с ней общаться. И, наконец-то, связь установилась только через меня. Ребята, для меня это страшно. Честное слово говорю. Я нисколько не преувеличиваю. Это реально страшно. Но эта девушка дошла. А дальше что? А там как? Я понимаю, что я не собираюсь тут сейчас на себя какие-то лишние идти напяливать, но я констатирую факты. Вот вам, я просто сейчас вам привожу пример вот свое состояние и вот девушки, которая ничего не делала. Вот вам результаты. И мало кто прислушался, мало кто что сделал. Из 2020 года, и за этот год. И сейчас я еще раз повторяюсь, я только наблюдаю усугубление того, что было. Вот вам последствия того, что люди не остановились и не сделали, чтобы разобраться с собой и помочь себе элементарно, как зубы почистить. Внешнюю гигиену мы соблюдаем, уборку дома делаем регулярно. Психика и тело то же самое, только это внутри. Тело — это наш дом для души. Я это говорю постоянно. Тело — это ваш дом. Раньше я говорила, тело — это храм для души. Сейчас я говорю, это просто дом для вашей души на планете Земля. Это дом. И даже, я больше скажу, мы не люди, имеющие душу. Мы души, воплощенные в людей, чтобы каким-то образом здесь сделать какой-то шаг. И кто-нибудь об этом задумывается? Нет. Ну, мало, по крайней мере, я имею в виду, я сейчас про большинство говорю. Поэтому вот последствия того, что даже не знаю, что сказать. Последствия чего это? Последствия всего. И вот очередное мое обращение. Остановитесь и прислушайтесь к тому, что происходит внутри вас. В первую очередь с вашим телом. Раньше я призывала слушать душу, тела еще выдерживали. Хотя я давно уже призывала, чтобы люди именно начинали разговор со своей душой. Мало кто услышал, тела еще больше запечатались, уже замерзают. Я уже даже делала специальное официальное обращение, что родовые системы приняли решение не продолжать жизнь на Земле. Тоже единицы. Ну, к этой информации как-то так относятся, в общем, ну, типа, вещает что-то и вещает.
А вот все, что происходит, это следствие того, что я говорила. Это все следствие всего того, что я говорила, и причем уже давно. Я вот сейчас смотрю на все это, и у меня только один вопрос: что еще должно произойти? Что? Пандемия произошла. Я всегда говорила, это не просто пандемия. Люди, задумайтесь, задумайтесь, смотрите больше, шире, дальше, глубже, в себя смотрите. Разжевывала, что это такое, для чего это, что это не просто так, это изоляция. Чтобы каждый в себя посмотрел, чтобы каждый с собой разобрался. Мир заблудился, захлебнулся, не туда идем. А мир — это мы. И каждый, если с собой разберется и иначе начнет уже жить просто для себя, не там, никого не спасает, для себя, все начнет меняться в этом мире. Кто-нибудь сильно задумался? Нет, я не увидела такой прям большой динамики. Вот все усугубилось. Вот сейчас война уже зашла в каждый дом практически. Эти войны всегда были на Земле. Почему-то их не замечали. Заметили только вот сейчас, и то начались истерики, паники. Кто-нибудь пришел вот такую работу проводить внутреннюю, тоже уже вот в таком состоянии, доползают. А у кого-то еще терпелка есть. Ну, терпим дальше. Личное дело каждого. Мое дело передать. И поэтому вот в пределах моей части ответственности и в пределах моего дела и моего места на этой земле я сейчас делаю то, что я делаю. Я вам рассказываю то, что произошло вчера в моем пространстве по запросу одной молодой женщины, которой 36 лет на сегодня. И душа сказала, что, слава Богу, связь установилась, все-таки она вернулась, соединение произошло. Очень непростой был процесс, очень. Там, я говорю, там еще очень много таких было пластов непростых после этого. И все-таки душа сказала, что у меня такого прям спокойного, тотального доверия к тебе пока нет. Это она, заказчица, сказала. Единственное, что я могу сейчас сказать, это я могу дать: давай попробуем сделать шаг. И она вот сказала, вот это шанс, вот попробуем, потому что она говорит, я не знаю. Прям была четкая информация, я ее, конечно же, передала заказчице. Есть очень большая вероятность обесценивания, есть очень большая вероятность, что опять вскинется вот этот внутренний холод, лед, который он в ней всегда был, жил, только она его не замечала, не видела. Вот этого вот я сама знаю, я сама лучше всех знаю, да пошли все, и поперла, как считает нужным. И вот этот вариант, он очень сильно стоял в пространстве, мягко говоря, вариант. Там, конечно, все было намного жестче и неприятнее. И поэтому душа сказала, я вот могу дать только вот сейчас вот такую возможность сделать шаг. Вот я согласна, но дальше я не знаю, что будет. И она говорит, если честно, я до сих пор еще не доверяю тебе. Я сказала заказчице, вот если вы сейчас сумеете почувствовать, вот действительно сберечь в себе вот это вот живое ощущение единения с душой и всего того, что здесь произошло,
И вот это начнете взращивать в себе, и будет желание возвращаться вот к этой жизни, к живой жизни. Она потом уже в конце расстановки просто рыдала. Она: я хочу жить, я хочу быть живой, я хочу чувствовать, я хочу любить. А душа говорит: а ты вообще... Вот такой вопрос даже прозвучал: зачем я тебе? Она сидит, Катя говорит: я не знаю, зачем ты мне. И потом уже только в конце она просто рыдала: я хочу научиться любить. Научи меня, пожалуйста. Она говорит: а я не знаю. Она вот сидит, рыдает, она говорит: а я не знаю, как это любить. Я женщина, я родила детей, я не знаю, что значит любить. У нее такая истерика была. Она говорит: я хочу любить. Она просто рыдала, вот, я не знаю, в небеса. Душа, пожалуйста. И вот здесь только душа ей поверила, начала верить и позволять вот просто прикоснуться к себе. И итогом-то вот стало то, что она говорит: я готова сделать вот этот шаг. Но доверия, конечно, такого еще нет. И вот повторяюсь, я сказала, если вот вы сейчас вот это вот все возьмете как зерно и будете взращивать его, все только от вас сейчас зависит. Это пространство действительно с огромной любовью сделало все то, что оно делает для всех. Я имею в виду вот жизнь. Я вообще говорю просто жизнь. Вот приготовила это пространство в том числе. И так любой человек. Было бы желание взять эту жизнь, эти возможности. И прям какая-то тишина пришла. Вот. И заказчица уже, она в конце, конечно, была просто другой. Просто. Ну, такие процессы в моем пространстве я обычно называю день рождения. Новый день рождения для человека. Вот. Можно смело отмечать в календаре. Ну, если захочется, конечно. Личное дело каждого. Но я к ним отношусь именно так. Вот вчера произошел такой процесс с очередной вечной мерзлотой, с очередным изначально пренебрежительным отношением к своей душе, которая была вообще где-то задвинута по периметру. И пришлось достаточно ей долго идти к своей душе и фактически возвращать ее на землю. А душа-то не доверяла, боялась очень сильно. И сейчас у нее есть шанс, один шаг. Что дальше будет, и душа так сказала. Дальше, говорит, я прям вижу, опять будет перекресток. То есть это каждый день сейчас будет под вопросом, как она будет выбирать. И к чему я это еще все говорю, что личное дело каждого, личная воля — это закон жизни, закон и моего пространства тоже. И в любой жизни также. Каждый сам определяет, как жить, чем наполнять свою жизнь и жить ли по-настоящему вообще. Ну вот, посмотрим. Вторая расстановка была на эту же тему. Там только другой сценарий, но они сегодня как-то мне не хочется пока рассказывать. Видимо, может, не время, может, вообще не судьба, как я говорю. Там другая суть. Но смысл такой же, душа тоже, в общем, уже тоже была вне тела.
Там тоже была история возвращения души. Только другой сценарий. Но тоже не менее актуальный сейчас. Но об этом я еще раз говорю либо позже, либо, может, вообще не буду говорить. Не знаю, пока еще нет энергии рассказывать. Вот. Рассказала то, что захотелось, мне прям захотелось из себя это выгрузить, поделиться. Писать не хотела. Хотелось прямо просто рассказать, как чувствую сейчас. Вот такие дела у нас творятся в жизни, в моем пространстве, в частности, а мне кажется, везде. Если захочется каким-то образом отозваться, пожалуйста, я открыта. Если кому-то захочется каким-то образом себе помочь с моей помощью, пожалуйста, я тоже открыта, я на связи. Вот, так что вот такие дела, друзья. Так, практически уже доброе утро. Да, время уже 4:30 у нас. Всего вам самого доброго. Если честно, не знаю, что дальше еще сказать. Наверное, так и закончу какой-то внутренней тишиной, паузой. Мне кажется, уже и добавлять-то больше нечего и не нужно. Все, всем пока.